Не стоит использовать чехол для телефона для съемок под водой. Герметичность в случае микротрещин и воздействия воды. Повышенное давление воды на чехол на глубине. Износ со временем и нарушение водонепроницаемости. Используйте экшн-камеру для подводных съемок. Удобно в использовании. Продается с герметичным аквабоксом. Качество съемки отличное. Сохраняйте и подписывайтесь на канал. Впереди много интересного.